Привет, с вами Настя. Сегодня я снимаю видео для вас. Это будет наш вечер, ну, точнее, в общем, ничего особенного. Мы просто будем снимать на камеру, что мы будем делать, а кому интересно, оставайтесь со мной. Вот Элизочка и Антоша. Элизочка у нас где-то вот так, вот в такую вот повязочку в боди, ну, обычное боди, и вот в такие вот, в общем, колготочки с котиком. Антоша у нас одет очень просто. Вы видели блок Хэллоуин. И, наверное, вы уже помните, как он у меня одет. В обычной кроссовочке. Вот, с машинками. Потом а, в такой вот слипик. Ну, в общем, песочник. Тут галстучек у нас. А, дальше. Ну, все, в общем, обычненькое. Под низом ничего нет. Памперс. А тут только носочки. Носочки у нас... Я не помню, какие носочки. Сейчас посмотрю, какие там носочки. А носочки те, с которыми он приехал. Антош сидит с Мишкой, а Лизочка не захотела ни с чем сидеть, поэтому сидит одна. Вреднюля, только что плакала, что-то ей не нравится, да? Ой, так у нас памперс мокрый. Переодеваться будем? Тогда я Антошу переоденем, и Лизочку. Ну, то есть мы, вы уже поняли, то, что это видео будет о том, как мы будем переодеваться и наш вечерок. Я думаю, вам будет интересно. Тут будет все в подробностях. Видео будет долгим, думаю, вам понравится, потому что вы писали в комментариях, не в комментариях а ко мне в личных сообщениях, то, что надо снимать более длинные видео, и поэтому сейчас мы будем переодеваться. Первым мы будем переодевать Лизочку, потому что она сейчас расплакалась. И мне кажется, она приболела, поэтому будем ее первую при... переодевать, потому что нашу вреднюлю маленькую. Ты что, расплакалась? Антошенька, вот Антошенька, вон как хорошо сидит. Сейчас будем переодеваться. Думаю, вам хорошо видно. Сейчас мы будем переодеваться. Сейчас я буду в подробностях рассказывать, как мы вообще будем переодеваться, потому что. Тот вечерок я снимала так, то что я сняла одну вещичку засняла, а сейчас я буду снимать вообще на всю камеру, вот, так, вот. Так. Да, хочу вам рассказать, в каких соцсетях я есть. Я есть в э, ВКонтакте, в Одноклассниках. В скором времени хочу зарегистрироваться. В инстаграме. Так, Лизочка. Теперь мы с тобой снимем боди. Так, наш бодик. Сейчас я на каникулах, поэтому появилось побольше времени, чтобы для вас снимать видео. Видео будут выходить э, не очень часто. Когда я начинала, я их снимала практически каждый день. Ну, каждый день. А сейчас они будут выходить... А, поменьше. Ну, как бы, не всегда. Итак, сейчас вам покажу, что мы оденем Элизочки. Мы оденем ей тот слипик розовенький, так как у нас дома по прохладнее, я решила ей одеть этот слипик. Хоть я и живу в квартире, но все равно. Так, оденем вот такие махровые носочки. Дальше вот такую вот, в общем, как сказать, распашоночку такая со светлячками. Вот, и сейчас мы будем переодеваться. Сейчас мы будем снимать памперс. Извините за то, что шепнула камеру. Так. Да. Вот так. Идем, мой крюсок. Вот. Давай, чтобы все хорошо было. Так, памперс отложим в сторону, возьмем другой. Мы в скором времени собираемся покупать новые пантерсы. Так. Давай, Лиза. Вот она. Как она сумеет, девочка. Да, почему я с Лизой обращаюсь более поаккуратней? Потому что я хочу, раз она у меня уже постарше, Антошка, я хочу ее сохранить подольше, чтобы не быстро она как-то у меня сломалась. А чтобы она мне было долго я буду сейчас застегивать памперс потуже и расправлять его чтобы все было аккуратненько я не люблю памперс застегнуть как попало вообще просто ужас так и сейчас мы оденем этот боди я думаю не надо объяснять причину почему я одеваю не снимаю этот бодик что вы его уже знаете. вот. Да, вот, как мы умеем с Элизой. Да, Элизочка? Так, Элизочку мы уже одели. Ну, в общем, чуть-чуть. Теперь мы оденем наш слипик. Так, сейчас мы будем одеваться. Этот слипик теплый. Поэтому мы его и одеваем. Да, Элиза? Мы одели носочки наши махровенькие, чтобы ножка не мерзла. Вот. И хочу вам рассказать а, то, что я завтра выступаю во Дворце культуры. Я хожу на танцы. Мы будем выступать. Ну, в общем, такой танец. А, очень красивый. Мне очень страшно. Я как обычно вообще боюсь всего страшного выступать вот завтра будут нас красить в общем мы должны будем накрашены быть все готово Лиза, в таком вот он наряде так теперь мы причешем нашу головку и выберем какую-нибудь повязочку да, я решила то, что мы Лизу переоденем в другой наряд как мне этот не очень понравился Лизочка готова, вот так вот она одета, да, Лиза? Скажи всем привет, да? Всем привет. Ну в общем ничего особенного нету, вот такие вот, как сказать, повязочка, распашонка, такие типа велосипедочек и вот такие вот с кисками, пинеточками, пинеточки. Так, Тоша, Тоша, Антон. на него посмотрите, да, скажи. Ну а теперь мы будем переодевать Антошу. Пойдемте вместе с вами выберем, что же Антошники одеть, потому что ему все вообще все подходит. Ну, если Лизочка одета тоже в типа, если Лизочка почти в ползуночках, и у нас Антоша будет в ползуночках. Теперь мы выберем кофточку. Но наша любимая кофточка с пчелками, поэтому мы ему и оденем с пчелками. Вот. Дальше нужно выбрать носочки поверх наших э, наших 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 женках. Вот такие носочки. Пошли теперь одеваться. Антоша, пойдем. Да. Ну а сейчас мы будем переодевать Антошеньку. Так. Сейчас мы снимем с него кроссовочки вместе с носочками. Потом мне вот этот весь хлам придется убирать. Теперь мы снимем слипик. Видео идет уже долгим, поэтому я буду стараться побыстрее, потому что если оно выйдет более 20 минут, то это очень плохо будет для моей Снимай быстрее. Вот, ну, хорош. Теперь мы снимаем. Пантерс. Давай. Опа. Почему он тоже такой большой тельца? Во-первых, то, что у него насадка идет. А, насадка. То есть, есть... Вот, и для насадки у него создано такое тельца. Как бы. Для насадки. Ну, то есть, у меня насадки нет, я ее не покупала. А, кстати, Антоша, памперсы малые, поэтому придется покупать э, памперсы, потому что ему эти малые все. Да, Антоша. В общем, вот так. Теперь мы ему оденем распашоночку. Все быстренько, еще распашоночки у нас застегнуты. Все как у людей. Да, Антоша? Так, давай быстрее. Ну-ка, пихай ручку. Вот какой молодец. Что мне нравится в Антоше, то что на него вся одежда подходит, потому что он вообще толстенький. И на нем все в аккурат сидит. Очень прикольно. Вот, да, Антоша? Вот, Тяни. И да, хочу ответить на один вопрос. Девочка в комментариях писала под видео обзор на мою коляску. Девочка написала то, что, типа, тебя не видно. А меня должно быть видно? Я ведь снимала обзор на коляску, а не на себя, так ведь? Поэтому не задавай больше таких глупеньких вопросов. И да, хочу вам сказать, Антоша у меня косолапенький. Маленький носок, косолапенький. Ножки в стороны у нас. Да, Антоша? Так, готов. Теперь мы ему оденем наши носочки. Носочки вот такие вот с моржиками очень прикольненькие. Покупала их Глория Джинс по приятной цене. Вообще в Глории всегда приятные цены. Так что вот. Чуть-чуть осталось. Так вот. Первый носочек. И второй носочек. Да, Натуша? Так. Ну все, вот мы отдельные носочки нашим. Теперь мы его посадим и расчешем. Только расчесывать я буду не на камеру, потому что на камере ничего не видно. Да, Антоша? Антошенька причесан. Сейчас я вам быстренько покажу на него обзорчик. Вот так вот я быстренько его причесала. А вот здесь вот у нас такая раночка, поэтому он вот так вот у него есть бровки оранжевые. Дальше он вот такой вот а, распашоночки с пчелками. Вот таких вот ползуночках в радужную. И вот таких вот носочках с моржиками. В общем, прикольно одет, да, Антоша? Делать кози. Я вот такими у меня губки. Вот они сидят. Теперь мы будем с ними играть, а, кушать и ложиться спать, да? Да, мой хороший. Мы сейчас будем пить водичку тепленькую такую, обычную. Я не буду их, в общем, сильно нагружать на ночной сон. Поэтому сейчас она подостынет, потому что она горяченькая очень. И будем пить. Бутылочка из ленты. Такая вот. Сейчас вам скажу, от какой фирмы. Луби или Лаби. Сейчас фокусирует. Вот мы в слюнявчиках уже сидим а Антоша с таким же Рафиком, а Лизочка с такой девочкой от фирмы Пома. Элиза уже держит бутылочку, хочет уже попробовать. Ну что, будем пробовать? Да? Так. Элиза первая у нас будет, а? Элиза у нас уже кушает водичку, да, Элиза? Будешь пить? А Антоша что нахмурился? Я у них игрушечки отобрала, вот и, и нахмурился, да, Антоша? Лиза у нас уже долго кушает, да? Лиза покушала и получает свои игрушечки, кошечку и овечку. Пока она будет э, в слюнявчике, чтобы она выпустила воздух ну, или отрыгнула. В общем. А сейчас Антошенька будет у нас кушать. Да, Антоша, будешь кушать? Будет. Вот Антошенька у нас уже кушает, да? Любишь кушать? Ан Антоша уже пытается сам держать. И Антошенька покушал. Теперь я ему дала мишку. И сейчас он будет у нас, в общем, выпускать воздух. Я вам уже объяснила, что это значит. Так, Лизочка уже все. Сейчас мы расстегнем и слюнявчик. Да, Лиза? Опа. Опа, вот так. Да, быстрее игрушечки. И Антоша уже все. Сейчас мы тоже у него снимем. да? Тоже он какой у него красивый -то. так. Все. Играть. Сейчас мы будем играться вот с зайкой, собачкой. И, ну, в общем, из-за из спокойной ночи. Они умеют говорить. Слушайте. Так, Это у этого, видимо, батарейка вот села. Давайте гладить. Ты погладишь. Вот, молодец. И Антоша погладит. Гладь быстрее. Вот, молодец. Умеет петь. И подушки ждут ребят. Ля-ля-ля-ля-ля. Зайка у нас отпел, теперь будет Хрюша играть хочешь. Дотронься до носа. А? До ну. <сосит> <Д> <сосит> вот как. А Элиза дотронется? Вот так. Я <сосит> я, да, <сосит> <сосит> Книжки. Сплюша у нас тоже отпел. А теперь... Ну, я за него скажу. Тяф-тяф. <сосит> Меня зовут Тяф-тяф. <сосит> <сит> я не помню, как его зовут. Давай играть. А давай я спою песенку. Спят усталые игрушки. Книжки спят. тяф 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 Одеяло и подушки ждут ребят. тяф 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 Да? Какой веселый. Теперь с вами посмотрим журнальчик. Теперь мы посмотрим журнальчик про ферму. Так, видите, вот дяденька рассказывает про оливковое масло. Василий, да? Какой красивый дяденька. Тут цветочки разные. Давайте дальше листаем. Вон собирают. Да? Вон Василий что-то стригет. А это как надо собирать оливки. Видишь, как-то мальчик тут палочкой делает. Василий потом какой-то штучкой механической. А тут что делают после сбора оливок? Промывка, разлив. А, где используют масло? В кулинарии, различных блюдах. Приправляют салаты и добавляют его в овощи для консервации. Например, ну, в общем, тут все рассказывается. Вот арахисовое масло, подсолнечное масло. Очень интересно. Смотрите, разные вкусы масла, да? Оливки в мире. Леча, таджа, фарга, сеза, амигдало, амигдалолия, что очень интересно. Посмотрели мы с ней журнальчик, а теперь посмотрим мультфильм. Мы посмотрим мультфильм на планшете. Лунтика будем смотреть. Сейчас поставлю. Привет, я я снова с вами. Привет. Все, мультфильмы мы посмотрели. Кому понравилось наше видео, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал, пишите комментарии и всем пока.